общем, звук какой-то цокотящий. Если слышно. Я думал клапана, но это не клапана. Мотор новый. Я вообще не знаю, что там может цокотить-то. Но этот звук меня беспокоит. Проверять. В общем, нашел я, что там стучало, цокотило. На стук клапанов похоже, ну, я разобрал здесь, посмотрел. Разобрал полностью вот эту часть. Смотрел люфт поршня, там, пальца, шатуна, коленвала там. Ничего не люфтит, все нормально. Когда собирать начал, это оказывается глушак, короче. Вот такой звук, похожий, блядь, на цокот от глушителя шел. И все. Вот и вся, блин, проблема.